Всем привет, с вами Дэн, и у нас здесь белая картонная коробочка, а значит внутри великий ужасный Сан-Мартин, гроза всех любителей Швейцарии. Ха-ха-ха. Так, значит, что здесь по комплекту? Как обычно, гарантийная карточка, визиточка, ну и так далее. И наш с вами любимый, что правильно, инструмент и медальончик. Я знаю, что у вас много медальончиков. Как всегда, пишите в комментах. Так, значит... Что сегодня? Что у нас сегодня на завтрак, на обед или на ужин? Сейчас узнаем. Так. О, да. Ха-ха-ха. Опа, вот я ждал эту модель, я ждал ее. Сейчас распакую и продолжим. Короче, как только эта новиночка появилась на сайте Сан-Мартин, я сразу же нажал кнопку «Заказ», потому что... Ну, как вы знаете, я люблю стилистику марафон. Канадский бренд, который делает милитари часы. Марафон, да, одни из самых популярных, уважаемых милитари часов. И здесь у нас стилистика марафон. Понятное дело, что Сан-Мартин добавил чего сюда? Он добавил сюда люкса, как всегда. У Сан-Мартина не бывает часов, где были бы какие-нибудь там, знаете, какая-нибудь ерунда по характеристикам. Нет, здесь всегда все по красоте. То есть, если у марафона там обычно пластиковый корпус, да, ну, у них есть дайверские версии в стали, конечно, вот, ну, там, понятное дело, милитари часы всегда экономия, а здесь у Сан-Мартина в похожей стилистике, но это, безусловно, не хомаж. Почему? Потому что здесь соединяется марафон и винтажный Rolex у нас по циферблату, а корпус больше такой вот от марафона. И у Хамильтона есть похожий корпус, но здесь именно марафон. Это прям 100%. И пескоструйная обработка. Блин, слушайте, какие они офигенные, а! Как они их сделали. То есть здесь какой-то, знаете, такой люксовый милитари дайвер. То есть именно такой, каким он не должен быть, потому что милитари дайвер, в принципе, это всегда вот максимально такие... У марафона именно вот в эконом исполнении, и понятно для каких целей, да, а здесь у нас сразу прям, пожалуйста, да, пескоструйная обработка такая, вот все это опять же в милитари стилистике, но здесь блестящий, яркий, сочный керамическая вставка на безеле, и поэтому сразу же мы уходим в такой немножко люксовый милитари. И это здорово, потому что они выглядят необычно, они выглядят вообще не как все. Они не похожи ни на Rolex глобально, ни на марафон даже. Это я говорю просто потому, что здесь корпус похож. Вот этой вот защиты, такой наплывом защиты на заводную головку. Ну и, соответственно, стрелки, да, вот винтажного Rolex. И, собственно, все. Ну ладно, я что-то слишком много об этом говорю. SM0123G здесь референс по модели. Внутри стоит Seiko NH35, 200 метров водозащита, сапфир с внутренним антибликом, керамическая вставка на безеле, стальной корпус 316L сталь, сверху пескоструйная обработка у нас, соответственно, да, мельчайшими такими шариками, чтобы получалось вот такое вот, ну, какой-то стилистика, знаете, такого авиационного алюминия, что ли. Мне очень нравится пескострой, он, конечно, не ко всем часам подходит, но вот к такого плана часам он как раз в самый-самый раз. Да, сапфир с антибликом, не помню, я говорил, нет, и Super Luminova BGW9. Здесь стоят они, ну, где-то 17 тысяч рублей, опять же, это все в рублях, естественно, меняется быстро, цена, в долларах где-то 180 долларов, но, опять же, на AliExpress там есть всякие купоны, скидки, поэтому, ну, вот на момент записи ролика вот такая цена. Переходите по ссылке, там я оставлю, может быть, цена будет уже другая. Ух ты, слушайте, а здесь пескоструй у нас и на фурнитуре ремешка, и на бакле. Я первый раз вижу такую баклю Сан-Мартин. Слушайте, а это круто, вот они реально стали уделять внимание мельчайшим деталям. Может, они... Ну, сейчас я корону с головы сниму. Просто, может быть, они стали прислушиваться ко мне, потому что я им говорил, и в личной беседе тоже, что есть какие-то моменты, которые вот стоит дорабатывать, да, например, там островатый браслет, например, да, или еще что-то, и они стали смотреть именно на небольшие детали. Вот это, вот так вот сделать фурнитуру и баклю, я вам скажу, что далеко не каждый дорогой бренд это сделает. А здесь ребята постарались. Ну, как всегда, у них ремешки, естественно, не обычные, вот эти натовские, а именно такие шелковые, да, то есть такие на ощупь как ремни.
безопасности в автомобилях. Мне нравится именно такое исполнение, потому что оно приятнее носится на запястье, ну и приятнее ощущается пальцами, да. Вот. Я таких ремешков у них достаточно много в свое время накупил и пользуюсь радостно, да, они там мне рублей в 200 обошлись. Так, значит, ремешочек у нас в базе идет, задняя крышка, ну, собственно, как всегда у Сан Мартин, в похожих моделях, тем более, ничего интересного нет. Ну и ладно, мы, собственно, и не требуем. Давайте посмотрим по размерам. Здесь размеры будут не самые маленькие, потому что нам нужно измерять вместе с заводной головкой будет 45, а если без нее, ну как-то где-то что-то типа 43,5. Но, естественно, носиться он будет меньше визуально, да, потому что по безелю 41,2 здесь. Ну, в принципе, окей. По высоте здесь купольное, ну не купольное, выпуклое, сильно выпуклое стекло, 13,9, видите, стекло такое прям возвышается. Ну, 13,9, в принципе, и немного, к тому же у нас здесь 200 метров водозащиты. Ну, и от ушка до ушка, что получается, 50, прям 50 ровно. Мое запястье 18,5, если вдруг кто первый раз смотрит этот канал. Ну, собственно, вот что у нас получается, да, на моем запястье. Я эти ремешки, конечно, хвалю, но у них есть один недостаток, они достаточно короткие. Хотя на моем запястье как раз самое оно, но вот если у вас подлиннее, да, побольше запястья, то вот этот момент учитывайте. Ну, можно любые какие-то другие докупить. Слушайте, ну класс. Мне прям нравится. Вот такая, знаете, культовая знаковая модель. Прям хорошо, прям хорошо. С матовым корпусом, да, с матовым циферблатом. Единственное, что выбивается здесь, это керамическая вставка. Может быть, здесь по духу бы больше подошла алюминиевая, но я знаю, что большинство покупателей, да, и любителей Сан Мартин, они предпочтут, конечно же, керамику. Ну, собственно, я, наверное, сам тоже. Так, давайте, кстати, они такие не самые легкие, потому что корпус, сами понимаете, металла здесь много. И вот на этом натовском ремешке 115 грамм. Но надо понимать, что 115 грамм это практически все, там, ну, грамм 105 будет относиться к корпусу. То есть это не самые легкие часы. Что касается циферблата, то он достаточно объемный, достаточно высокий. Логотип здесь напечатанный, ну понятно, что у нас такая милитари стилистика, но при этом стрелки тоже с зеркальной полировкой, а вот метки здесь тоже напечатаны. И мне этот момент нравится. Конечно, если бы я был прям вот пуристом таким, да, в милитари стилистике, я бы сказал, да, здесь нужна алюминиевая вставка, и здесь нужна матовая, желательно такой же пескоструй на стрелках. Но, опять же, я думаю, что они здесь пошли в угоду покупателям, потому что покупатели хотят, чтобы чуточку побольше блестело. Так, значит, метки здесь, ну, достаточно густо нанесено по меткам, вполне себе аккуратно. Безель аккуратно, ну и вот он наш с вами пескоструй, без каких-то изысков на заводной головке. И логотип Сан Мартин. Ну и что я вам скажу по итогам? Опа. Ну, знаете, безель прям, да, такой тугой, четкий, но при этом у него очень хороший хват. И, кстати, он нигде не острый, да, но хват идеальный. Вот, мне кажется, они сделали свой лучший безель в этих часах, потому что обычно бывает, когда хороший хват, то острый безель, а когда плохой хват, то он мягкий. А здесь что-то вот такое посерединке. Здесь просто-таки идеально сделан безель. Ну что, по итогам скажу следующее. Да, это, наверное, не такие прям стопроцентные милитари часы, понятное дело, здесь есть элементы украшательства, но если вам нравится такая стилистика, такой дизайн, и хотите прям топовые характеристики, и хотите, чтобы было не так дорого, но при этом было вот это вот бомбическое качество вот Сан Мартин, когда ну, все сделано просто на высочайшем уровне, то я думаю, что можно на эту модель вполне обратить внимание. На этом у меня все. Всем пока. С вами был Дэн. Увидимся.